девочка уже спит. Спи, Эмочка, спи. Ема, ты спишь? Ема уже спит. Ема, смотри, море. Видишь? Куда ты? Пришли. Вот здесь. Угу. Эма, нравится тебе здесь? Нет? Почему? Вот, пойдем море посмотрим. Сейчас покушаем. Эма, тарелку ближе к себе положи. Дети. А что, куда они залезли вообще? Сок хочешь, Эмочка? А стаканчики папа забыл в машине. Эма.
Больше не будешь есть? Вкусная? Дай мне одну. Дай. Эмма, иди сюда. Мама, она раздевается. Что? Эмма, не надо раздеваться. Нет, холодно сейчас. Эмма, смотри, утка, видишь? Иди, я тебе покажу. Эмма, пошли на площадку. Пойдем на площадку? Пойдем. Аккуратно, Эмочка.